Камптозавр. Камптозавр, что по-гречески означает «гибкий ящер», жил на нашей планете в конце юрского периода 155–145 миллионов лет тому назад. Останки его скелета были найдены на западе современной Северной Америки и в странах Европы, в Англии и Португалии. Почти 4 тонны составлял вес этого древнего травоядного динозавра, при этом рост был примерно 2,5 метра, а длина доходила до 6 метров. Можно с полной уверенностью сказать, что организм камптозавра был подстроен под его образ жизни и питание грубой растительностью юрского периода. Так, например, нижняя челюсть этого ящера была снабжена неровными зубами, которые росли в несколько рядов, что позволяло ему без особого труда въедать и соответственно пережевывать растения. А строение длинного рыла, которое оканчивалось чем-то наподобие рогового клюва, помогало камптозавру захватывать и удерживать пищу долгое время без каких-либо усилий. Исследователи предполагают, что внешний облик этого динозавра напоминал большую бочку, так как у него должен был быть очень большим и развитым желудок, поскольку он питался большими объемами веток, побегов и листьев. Сильные большие задние ноги удерживали все тело практически вертикально, так как передние ноги были маленькими и не использовались для ходьбы. Но все же при необходимости он мог на них опираться, что позволяло ему питаться не только высоко, но и низкорастущими растениями. Бочкообразное тело камптозавра оканчивалось довольно длинным и тяжелым хвостом, который без сомнения служил противовесом и помогал при передвижении. Интересным есть тот факт, что при рождении связки камптозавра состояли из прочного коллагена, однако по мере того, как динозавр рос, он потихоньку превращался уже в костный материал, в результате чего связки взрослой особи выглядели как длинные тонкие кости, которые не только поддерживали его позвоночник, но и придавали вертикальную осанку при передвижении. В силу того, что камптозавр передвигался исключительно на задних лапах и был тяжелым, ученые предположили, что он не мог бегать, зато в отличие от своих сородичей он мог свободно дышать. И для этого ему было не обязательно перерывать трапезу. Камптозавр был исключительно травоядным динозавром и вел стадный образ жизни. Можно предположить, что по мере того, как истощались обжитые угодья, стадо динозавров перекочевывало на новое место, где росла растительность, а значит было и пропитание. В силу того, что процесс пищеварения у камптозавров протекал практически круглосуточно, они имели защечные мешки, куда могли складывать небольшие запасы корма и с успехом пережевывать их в ночное время.